Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня мы с вами в этом видео поговорим о том, что вам делать, если вы услышали, что кто-то за дверью постучался. И что вам делать? Есть ли смысл бежать открывать дверь или нет? И что вообще стук в дверь означает, и что и как вам поступить? Достаточно большая тема, поэтому, пожалуйста, просмотрите это видео от начала до конца, потому что каждому, наверное, второму вот такая ситуация была в жизни, когда кто-то постучался в дверь, вы никого не ждете, и вы не знаете, открывать дверь, не открывать и так далее. Вы знаете, очень важно, чтобы в нашей жизни и в нашем доме всегда было все хорошо, чтобы все ладились дела, присутствовали счастье, удача. Получалось хорошо высыпаться, отдыхать, и очень важно, чтобы наш дом всегда наполняли только положительные энергии. Но, к сожалению, не всегда так получается. Вы знаете, все эти поступления не всегда можем проконтролировать. И если в ваш дом, например, зашел недоброжелатель, которого мы изначально считаем своим другом, то он приносит в наш дом негатив, дисбаланс. И мы, ничего не подозревая, не выставляем защиту, и после его ухода не стараемся вернуть ему обратно все его то, что он принес плохое в наш дом. Или, вернувшись домой, например, мы в плохом настроении, мы сами приносим в наш дом негатив. А если в этот момент еще и в зеркало мы посмотрели, или еще поругались перед зеркалом с кем-то из своих родных и близких, то такой негатив увеличивается во много раз и распространяется по дому еще в большем количестве, разрушая этим полностью энергетику нашего дома. И в таком доме становится неприятно находиться. Хочется все время обернуться, так как нам кажется, что за плечами кто-то стоит. У нас может начинать скрипеть дверь, часто начинает ломаться техника, а со временем нарушается сон, начинается депрессия, и все это начинает разрушать наше биополе. И многим из нас хочется открыть окно, запустить как можно больше свежего воздуха, а с ними и новых положительных энергий, которые разбавят вот этот накопившийся негатив. Потому что благодаря этому становится легче дышать. В таком доме начинают часто происходить скандалы и недопонимания. Все это через короткий промежуток времени начинает создавать сильные неудобства, которые меняют нашу жизнь уже не в лучшую сторону. И если вы ощущаете, что ваш дом перестал приносить вам положительные эмоции, то вам срочно нужно заняться чисткой энергетики вашего дома. Обязательно проведите для этого один старинный ритуал, который передавался нам от наших прадедов. Для этого в одном углу в каждой комнате и помещении в доме разложите по веточке лаванды. При этом проговорите такие слова: «Лаванду разложу, положительные энергии в дом притяну». Затем возьмите большую луковицу, разрежьте ее пополам, насыпьте на одну половинку соли и возьмите по половинке в каждую руку. И терите их между собой по часовой стрелке, и таким образом обойдите весь ваш дом по часовой стрелке, при этом проговаривая следующие магические слова: «Негатив собираю, из дома своего его вычищаю. Прочь уходи, вред принесенный за собой уноси, больше не вреди». Обойдя дом, сразу выйдите на улицу и выбросите половинки луковицы как можно дальше от вашего дома. А вернувшись, зажгите свечу любого цвета. Обойдите ней ваш дом против часовой стрелки. Проговорите такие слова: «Для энергетических потоков место освободила, с помощью лаванды их приманила». Проделав это, вы сразу ощутите энергетические изменения, а по истечению 3 дней соберите веточки лаванды, подожгите их и окурите ваш дом. Как только вы это сделаете, вы сразу ощутите, что в вашем доме вновь станет приятная энергетика.
Уйдут ссоры, скандалы, обязательно нормализуется сон, и вам будет желаться подольше находиться в своем доме. У каждого человека бывает такое, что, находясь в доме, ему кажется, что в дверь кто-то стучит. А когда вы открываете или смотрите в глазок, то вы понимаете, что никого за ней нет. И если у вас происходит это на данном этапе, здесь нужно быть очень осторожными, так как на вас, к сожалению, наслали достаточно сильный негатив, который способен разрушить вашу жизнь, принеся в ваш дом и вашу семью определенные беды, неприятности и несчастья. Если вы никого не ждете, не стоит лишний раз подходить к двери, чтобы его не подобрать. В этот период стоит начать действовать без промедления, ведь упустив этот момент, избавиться вам будет совсем сложно, а возможно даже невозможно. Поэтому возьмите соль и посыпьте ней в каждой комнате, проговорив при этом следующие слова. «Уходи, все, что в дом ко мне пришло. Я тебя не принимаю, в дом свой не пропускаю». Затем соль сразу соберите, но не трогайте ее руками, сметите или используйте, например, пылесос. Далее смойте собранное под проточной водой, и если убирали веником, хорошо его промойте, а щетку пылесоса тоже протрите тряпочкой, смоченной в воде. После этого ее выкиньте. Затем возьмите красную нитку, разделите ее на 9 кусочков одного размера, переплетите их между собой и на конце с каждой стороны завяжите по 3 узла. Привяжите все к ручке и при этом проговорите такие слова. Негатив отогнала, его хозяину вернула. Если кто другой в мой дом вздумал прийти, уходи и на порог не входи. Вы знаете, даже ходит поверье, что духи также могут таким образом попытаться проникнуть в дом. Этим действием вы можете обезопасить себя от обеих вариантов сразу. Когда стук пройдет, зажгите свечу, которая есть под руками, откройте дверь и пройдитесь быстро трижды свечой по периметру двери по часовой стрелке. При этом проговаривайте такие слова. Нежданных гостей в дом не пропуская. Откуда пришли, туда и уходите. В дом мой больше не стучите. Свечу не заносите в дом, оставьте за дверью, а когда догорит, сразу вынесите на мусор. Если после этого стук в дверь будет еще раз, то повторите еще раз ритуал. Только на этот раз обязательно используйте уже красную свечу, разрезав ее пополам и установив по обе стороны лутки. После этого стук в двери больше не должен повториться. И раз в месяц обязательно меняйте нитку. Предыдущую, выйдя на улицу, сжигайте, при этом проговаривайте такие слова. Все, что защита вобрала, с ней сжигаю и от дома своего убираю. Вернувшись, сразу прикрепляйте новую нитку на то место, где была старая. Проделывая это, вам больше не нужно будет переживать ни за негатив, который был отправлен вашим недоброжелателям, а также никакой негатив не смогут пройти в ваш дом. Не бойтесь, будьте уверены в своих силах и в ритуале, который вы проделываете. Также в полнолуние, когда все энергии и силы активизируются, берите черную нитку и привязывайте ее на 9 узлов вокруг ручки входной двери со словами: «Все неприятности, что в дом попробуют постучаться и пройти, я отгоняю, в него не пропускаю, с помощью нитки их за дверью оставляю». Утром нитку сжигаем, а двери с внешней стороны обсыпьте перцем. Так вы и негатив уберете, и защиту в том числе усилите. Используйте, пожалуйста, эти ритуалы себе во благо. Они помогут вам избавиться от всего того, что вас может потревожить и принести вам вред. Ничего не бойтесь, в своем доме вы в своей крепости. На вашей территории действуют только ваши правила. Выставив для себя сильную защиту, о которой вам только известно, вы будете в полной безопасности и больше вас не потревожит не только неприятное ощущение в доме, но и любой стук в дверь.
Помните, есть достаточно много ритуалов, которые могут защитить вас от любых неприятных моментов, от энергии и бед. Поэтому обязательно изучайте их, учитесь использовать себе во благо и меняйте с их помощью все то, что мешает вам спокойно и счастливо жить. Друзья, мы надеемся, что наши советы и наши рекомендации вам помогают в жизни. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Обязательно подписывайтесь на наш канал, обязательно подписывайтесь на наш телеграм-канал, ссылка на телеграм-канал в описании к этому видео. Также, друзья, обязательно поделитесь этим видео, обязательно ставьте лайк этому видео и смотрите, прямо сейчас на экране вы видите два прямоугольника. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое, друзья, вам больше интересно, и смотрите, там может быть очень много полезной, важной, нужной и интересной для вас информации.